Футбольный мяч. В одной квартире проживал один спортивный мальчик, а с ним в квартире проживал один футбольный мячик. Красивый, новый, кожаный и весь такой ухоженный. Он лихо прыгал и летал, он спорил с высотой. И вот однажды день настал, решил, что он крутой. Взлетел, как птица, новый мяч, ударившись об ногу. И позабыв про футбольный матч, он прыгнул на дорогу. Красивый, новый, кожаный и весь такой ухоженный. Он по дороге мчится вскачь, летит почти как ветер. Машина обгоняет мяч, одну, вторую, третью. Но вскоре кончилась игра веселого мяча, и под колеса он попал простого москвича. В одной квартире проживал один спортивный мальчик, а на боку в углу лежал один футбольный мячик. Несчастный, старый, кожаный и весь такой скукоженный. Чтоб не было несчастья, запомните, друзья, что на проезжей части играть нельзя!